Так, ну что, маленькая предыстория этого ролика. Значит, очень частые звонки э, насчет того, что э, на 55-м заводе от пляжа э, до дач и до моста, ЖД моста очень много драчников ходят и дерут рыбу. Кось, кто, ну, как их называть, кто драчит, кто косит, кто как. И от ЖД моста до скрыни. Эти э, Будем говорить, сигналы поступали очень часто и мне. И эти сигналы начали поступать от охраны моста э, в Днепропетровск, э, моему начальству. Поэтому э, была выдвинута группа из нескольких человек. Э, и были несколько дней подряд рейды на эти места по драчникам, именно отрабатывали драчников что случилось, смотрите. Так, 24 серпня 2025 года уже. Значит, серпня, ты говоришь? Да, серпня, да. Какий серпень? Ой, се... серпень, серпня. Серпня, кажу, блин. Сиченья. Сиченья. Да, января, короче. Это самое. А, значит, выехали мы на рейд. Мы а, с... поехали по вызову даже на этот самый, ну, військові якобы ставили сетки. Якобы оставили. Да, якобы оставила, да. Раз мы с ними проработали их были, хлопцы не поняли. Начали дальше ставить. Опять рыбак позвонил, что опять не ставили. Ну, тот раз рыбак позвонил, в этот раз, ну, тут раз мы с поехали, поговорили с ними, вроде понимание нашли, но опять они пакостят начали. Да, оказывается, а не, не нашли понимания. Ну, потянули, да. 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 Приехал из патруль, приехал и но проработал не эту в сети, ситуацию. Не да. В сети. Поэтому сейчас выехали на воду ему в речку Самару пропрацевать рыбаки. Так, Сейчас мы на речке Самара, оце дом рыбака, ось вы бачите. Значит, дивіться, нам э, поступающая жалобы, что типа дом рыбака оставлять сетки. Значит, рассказываем, оце поплавки, Жека, ну нас снимает. Мы с рыбным патрулем да, из Днепра да. подъехали, посмотреть, так ли это, если что, ну, наказывать, да, реагировать. Это или нет. Значит, да. Э, сейчас мы вам покажем, что вы понимали. Поплавки стоят, да. Вот такие поплавки, тут три штуки белые да. стоят круглые. Их видно. Том, Паш, Паш притормози боком, боком, чтобы я снял поблизости. Да, да, да. Чтобы понимали люди, что это такое. Это на живца люди поставили. На живца поставили. Снасточки, вот тройник голый. Живец. Ну, живец, Би... живец, живец. Да, он, живец. Он, он живец. Дальше карасик. Живой еще. Ну, Паш, поплавков не. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь поплавков. Семь крючков. Все по закону, Все он живцы дальше, карасики висят, чтобы понимали, что это не сети стоят у людей, а именно, ну в данный момент во всяком да, случае, а причем, именно причем живец стоит. Все по закону, да, все хорошо, поэтому... все законно, поэтому да. никакого нарушения тут нету. На щуку запрета сейчас нету? Основу. Сейчас нету. Сейчас поэтому нету. Ну, нарушений никаких, хлопцы, не допустили тут. Поэтому, может, рыбаки перепутали, что эта сеть стоит, а это на самом да, деле, деле ножевка. Как пойдет запрет, мы поедем, посмотрим и выполнят вынимают, что запрет на щуку, что они не ловят. Да. Все же пошли дальше. Да. Плывем дальше по Федоре, проверяем рыбаков на соблюдение нормы лова и размеров. Так, сейчас придемся немножко. Сейчас из Днепропетровска приехал начальство. Сейчас по рынкам мы пройдемся по комиссии по рынкам продолжаем рейд. Общество порт, патрулем и с рыбным патрулем. Сейчас Самару проработали, Федору. В чем там военных немножко прищемили за сети. Сейчас на ПЗТУ по рынкам. Сейчас на старом заторском рынке были. Сейчас на рынок новый. Переехали. Довица, нас интересует. Документы Нет, на рыбу, на, на продажу рыбы. И ФОП. ФОП обовязковый. Да. И ларечек, тут такой есть. Продажа рыбы есть. Ну, сейчас поедем. В центр города. Химзавод. Под Растником, планируем поехать. В общем, по рынкам работаем. Сейчас кто продает рыбу, проверяем документы. Так что работаем с рыбным патрулем. Экопатруль, общество, порт. Наводим, поддержим порядок. На водоемах Балаградского района, на рынках. Вот такое дело. Ну, ну вот, проверили. Получается, в человека нету накладных на рыбу. Накладной. И ФОПа нету, человек незаконно торгует, получается, рыбой. Так что на него сейчас оформляется бумаги. Человек будет платить штраф

Сегодня на не взял, я, мам, мам, я, в отводы, я понял. Но я я. вот я, я, я. я вас работе. Тоже... Да, сегодня. Рейд у нас из Днепропетровска. Рейд это по лес, по речкам и, по, лес, по, по, речкам и по, по торговым точкам. Да, Ехали на 55-й завод подростникам пройтись. Снимать кое-что не буду, чтобы не было информации. Так, чтобы вы понимали. Пляж 55 -го. Комментируй, пап. А? Что Там ваши сидят, я оттуда пришел, я сам искренне пришел. Ну так, ну, Сто я, скажу, ну, я человек, кидал по на химзаводе, чуть, чуть выше были. же дым, ну, на тройничке и багрил. Ну, по я... Рыбу, ну, так, чего ну, Чего ну, по мы ну, подходили, он драться. тут а Только. перецепил, а то вы дратили, конкретно драчили. Тройники у него были, Ну потому что вы драчили. Ну тут как проводка на Ну как? Ну вы думаете, что мы дураки, Чешок, Один вы умный. Ну, толстолом вам глаза мулились, да? Сейчас рыбный патруль на него будет оформлять протокол. Это на химзаводе, чуть выше же так что, товарищи драчники, вы думаете самые хитрые? Скоро вы узнаете, что такое буква закона. Вот переехали мы с Химзавода там, оформили протокольчик там на драчника, переехали там, проработали. Еще раз мы вернулись на Химзаводовский пляж ниже моста. Сейчас переехали в центр города между мостами Волча. Нарушитель да. не выявлено. Да. Не да. Не выявили, да. да. Тут центр города было. Были просеваны базары, протоколы, где рыба без накладных реализовалась. Да. Пять протоколов было. один. И один. 54, метод Да, да. Оформляю протоколы. Да, да. Сеточка бесхозная, то, что военные ставили. Баловались все хлопцы. Надеемся, что они поняли нас, что больше не будет шалить. Все, едем домой. Спасибо рыбному патрулю за работу. Молодцы, хлопцы. Ждем вас еще. С удовольствием. А тут драчники, видно, что у них шкура чешется. Надо, чтобы вы им почесали. Это Штрафами после... хорошими. Фух. надо так, чтобы со сбытками, чтобы им прочувствовал. Чтобы... Конечно. Карасов, 15 тысяч. Да, да. Там 1580, по-моему, один, один карась, да. да. 15800, по-моему, да, получится да, за 10 карасей. Ну, плюс судебные издержки, да, плюс штраф за браконьерство. Там получится неплохо, да. Так что, ну, занимаемся порядком, поддерживаем общество, опорт, экологичные патрули, рыбные патрули. Занимаемся, так что. Едем там. Все будем добры. Едем, домой. да. Надеемся. Так, уже 25 січня 2024 року. Приїхали ми на рейд опять біля ЖД мостів Значить, Бо нам сказали, що тут драчники поселилися, Ну, не встигли ми двох узять, бо бачать, виставляють маяки сразу смски підсилав чувак і не встигли ми, трошки трошки, трошки не встигли, ну всьому свій час. Значить хлопці пішли пішком. Сейчас я їх їду забирати. Ну нічого, нічого, якось засідку зробимо, найдемо ми цих любителей. Подрачить я скажу, найду, по-моему, любители подрачить. Сейчас ребята уже я не знаю сколько прошли, блин, с километра полтора пешком. Да с Днепра тоже приехали ребята. Мы забираем и едем назад туда.